зеленое пятно. Оставьте нам зеленое пятно, покуда все мы не покрылись пятнами. И подышать не лишь через окно, и погулять. Разве одно занятие нам? Так нет, еще вам нужен детский сад в колодце нашем. Расползутся трещины морщинами, как стариковский ад на доме. Не дождешься меньшего. Припомнит все и этот наш плывун, как свои примет здесь земля шершавая. Когда пеньки и пустоши канун. Земля черна, угрюма, воды ржавые.